Всем привет, и с вами ваша Настя Лайф, и сегодня я у бабушки в деревне. Мы с моим другом решили пойти и разжечь здесь костер. Вот. Здесь просто раньше были вот такие вот, как сказать, вот так вот. Здесь, там он баранчиков он пасет, надеюсь, там видно, сейчас приближу. Может быть, будет видно, нет, не видно. Нет, они там. Вот, видите? Вот сейчас. Вот они. Баранчики. Вот. Вот вон там вот баранчики. И получается, он пасет. И он сейчас их пригонит сюда, и мы будем сидеть возле костра, просто делать нам нечего. Мы сидим возле костра, топим костер. У меня вот здесь вот уже под ногами, здесь было просто вот здесь вот была куча всякого дерева. Сейчас мы вот возьмем вот одну палочку вот такую вот березовую и поломаем. Нам ее хватит на минут 10. Оно будет кипиться. Вот, и нам ее хватит на минут 10. Сейчас я ее поломаю. Ну, камеру поставлю пока вот сюда, чтобы было видно, как я ее буду ломать. Вот, берем так вот палочку, опираем и раз, два и три. И кидаем в костерчик. Вот костерчик. Мы вот так вот кинули. Все, вот он горит. Вот так вот. Вот она горит. Может, некоторые скажут, что мы не умеем разжигать костры. Да, мы, конечно, не профессионалы. Но что-то же у нас горит. Уже как полчаса мы разожгли этот костер. И вот сидим. Вот так, когда придет мой друг, я уже включусь. Вот, ребят, я уже его посвистела, помахала, чтобы он шел сюда. Не знаю, идет он или нет, но бараны ко мне очень близко, значит, и мой друг тоже ко мне близко. Потому что вот от этого места он пасет где-то баранов метров 300-200, даже, блядь, может быть, даже больше. Я просто не знаю. Вот, ну и мы вот, короче, жгем костер, все, у нас оки-пуки. Вот так вот проходит мой выходной. Вот так вот. Делать нечего. Так проходят мои выходные у бабушки. Кстати, вон идет мой друг. Да? Сейчас приблизим. Да, мы приблизились к первому дереву. Потом мое лицо. А потом где-то там. Вон он. Давай быстрей! Вот где-то там они, короче, чешут. Вот так. Короче, так вот проходят мои выходные. Ну, блин, ребят, я вам всем говорю пока-пока. Будет еще 2-я, 3-я, 4-я и 5-я часть за сегодняшний день. Так что ждите новых видео. Всем пока-пока.